Мне 22, и я не тороплюсь заводить семью. Я чертовски много работаю, и мне нравится чувствовать себя успешным, причастным к чему-то глобальному. Я не могу без технологий, я вырос вместе с интернетом. Мне крайне важно найти себя, и я все время в поисках интересной работы. Если вам 20 лет, то вы точно такой же. В 1997 году ученые Уильям Штраус и Нил Хау описывают поколенческий цикл, повторяющиеся модели поведения в истории США. Согласен, мы не в Америке, а в замерзших Чебоксарах, однако теория получила распространение и в странах Европы. Ценности миллениалов на разных континентах, как оказалось, весьма похожи. Из-за глобализации, развития социальных сетей, экспорта западной культуры и скорости перемен, миллениалы во всем мире имеют больше общего, чем кто бы то ни был до нас. Наши прабабушки и прадедушки жили в эпоху подъема. Конец войны, полет человека в космос, первые пластические операции и противозачаточные, время рождения рока. Наша страна становится мировой сверхдержавой. Начинается холодная война. Люди того времени мечтали стать космонавтами, летчиками, военными. Было желание общими силами поднимать страну. Это поколение бэби-бумеров. Наши же родители взрослели на закате Советского Союза. Это эпоха пробуждения, бунт против старых порядков. В это время рождается идея равноправия полов, появляются движения неформалов. Холодная война, перестройка, Афганистан, наркотики, гранж. Люди чаще задумываются о своем выборе, готовы к изменениям, информированы и технически грамотны. Они стараются чаще рассчитывать на собственные силы, стремятся к индивидуальности. Именно при них появились Яндекс, Google, Facebook. Это поколение X. Мы с вами принадлежим поколению Y. Нас еще называют поколением Я. СССР давно распался. В нашу жизнь демонстративно, бунтарно врываются Википедия, социальные сети, гаджеты. Все то, что призвано объединять людей, не сделало нашу жизнь спокойнее. Теракты и военные конфликты продолжаются до сих пор. Голод никуда не делся. Появляются новые проблемы. Наша эпоха – спад. Мы не доверяем власти, не стремимся подчиняться. Рассчитываем только на себя. Более 40% из нас считают, что должны получать повышение каждые 2 года, независимо от результатов. Информационная революция расширила наши возможности, дав нам право конкурировать с огромными организациями. Хакерам против корпораций, блогерам против телевизора, да хоть с тем же старшим поколением. У нас больше возможностей и знаний, чем у кого бы то ни было. Именно наше поколение покоряет YouTube, возглавляет музыкальные чарты. Именно для нас снимаются крутейшие блокбастеры. Среди миллениалов полно разработчиков приложений, дизайнеров, барберов, таргетологов, кого угодно. Нам, миллениалам, важно чувствовать, что мы поступаем правильно. Именно это и является руководящей моралью при принятии решений. Мы активнее проявляем свою позицию в политике, в жизни общества, в творчестве. Так что же, ленивы ли мы? Вряд ли мы трудоголики. Нарциссичны? Да, конечно. Каждый из нас считает себя уникальным. Инфантильны? А вот здесь уже хочется процитировать статью из британской газеты The Times. Миллениалы не нуждаются в нас. Вот почему мы их боимся.
Никита начал радовать публику музыкой еще в 7 лет, а в 15 выпустил первый сингл. Сейчас ему 19. Он артист, музыкальный продюсер. Буквально год назад Никита участвовал в популярном музыкальном шоу, а сейчас его можно услышать в ротации на радио. Начнем с того, что мода вообще очень перевернула прям вот все сознание человеческое. То, что было немыслимо 10 лет назад, сейчас приобретает абсолютно новые краски, абсолютно новый интерес. Что касается, допустим, человека на сцене, да, то есть сцена это вот абсолютно другое, да, то есть это, грубо говоря, для меня как второй дом. И я должен в своем доме быть абсолютно комфортным, в первую очередь для себя, чтобы дать человеку в итоге, да. Я очень люблю выбирать классные образы, нестандартные. То есть, допустим, совместить какой-то очень классный рисунок с какими-то невообразимыми цветами, какими-то, вот, которые, вот, казалось бы, да, несовместимы. А по итогу, когда мы готовим шоу-программу и показываем ее, у людей вот как бы смешанные эмоции. То есть у них вроде какой-то вот диссонанс в глазах появляется, да, а вроде им это прикольно, это нравится, это классно. То есть вот это изменилось и приобрело новые краски, и очень классно сейчас. Любая творческая сфера – это, естественно, самовыражение человека. И тут нужно понимать, что когда человек занимается какой-то творческой профессией и выбирает ее в дальнейшем, то, скорее всего, он этим как-то самовыражается. То есть это его внутреннее я, которое он хочет показать уже людям. Все по-разному, то есть это может быть такая же покраска волос, это может быть какой-то интересный стиль, это могут быть какие-то классные вещи. То есть абсолютно по-разному, вот в каждом аспекте можно выделить на самом деле очень много всего. И я считаю, что это очень классно, когда человек ищет свою индивидуальность и когда он, опять же, знает, чего хочет, да? Наше поколение заинтересовано в том, чтобы зарабатывать своим творчеством. Мог ли кто-то раньше мечтать о таком? Сегодня можно освоить немало профессий, сидя дома на диване. Однако, все не так просто. Мы хотим зарабатывать много, здесь и сейчас. И, честно говоря, даже рассчитываем на это. Все немножко меняется, когда мы сталкиваемся с реальностью. Очень тяжело пробиться без четкого маркетингового плана и без понимания, опять же, чего ты хочешь. Бюджет нужно заработать. Как минимум какой-нибудь стартовый, чтобы написать хотя бы песню, да, какую-то свою, чтобы как-то донести свою песню до слушателя. Для нас крайне важно найти работу, которая приносит удовольствие. Мы избирательны при выборе вакансий, смотрим, что нам предлагают, и спокойно увольняемся, если работа не отвечает нашим запросам. Именно поэтому я здесь. По своему опыту могу сказать, что почти все компании, в которых я работал, просто не готовы к изменениям. У руководства зачастую находятся люди, которые ничего не понимают в менеджменте. Им просто нечего предложить молодому сотруднику. Особенно меня пугают люди, которые построили карьеру в Советском Союзе и продолжают думать, что новое поколение такие же, как они в молодости. Напишите в комментариях, если у вас было такое, как вы с этим справились. Кстати, об увлечениях. Заметили, как изменилась массовая культура в последнее время? Музыка, фильмы, мода, тренды – все давно перестало впечатлять наших родителей. Почему? Так получилось, что основным потребителем массового контента стали мы, миллениалы. Мы правим миром. Это же все для нас делается. То, что мы видели 10 лет назад, это абсолютно две разные картинки, почти несопоставимые. Исполнители-музыканты, когда пишут песню, у них нет четких рамок, да, вот каких им нужно придерживаться. Вот то, что они хотят, то они как бы до исполнителя доносят. То есть это и тексты, и музыка, и все вместе взятое. Миллениалу нравится чувствовать себя уникальным, потому тема самовыражения стоит для него на первом месте. И дело совсем не в музыке, а в конкретных идеях, которые она позволяет высказать в массы. Но ведь есть и другие способы показать свое «я». В 2009-м все шло к этому. Тенденция была как бы обычные модельные стрижки, то есть какие-то, не знаю, короче, фигня была. А сейчас все хотят быть модными, хотят быть похожими на футболистов, на всяких звезд.
Все стараются как-то укладываться, что-то использовать какие-то средства. Вот. Раньше как бы залезался, расческой расчесался, поправил сюда и пошел. За последние годы вообще просто наплыв идет в массу. Все подхватывают эту волну и начинают открывать свои барбершопы. То есть движуха идет нормально, плотно, все как надо. Мне кажется, это просто войдет как обыденно и будет как обычная парикмахерская. У каждого поколения свои задачи, главная из которых – подготовить почву для будущего. Когда-нибудь и мы перестанем понимать молодежь. Для нас многое станет неприемлемым. Мы будем осуждать то, что для них станет обыденностью. Так кто же придет после нас? Они родились после 2000-го и живут в мире, где давно есть интернет. Они не видели первого терминатора, кассетного магнитофона и волосатого Нагиева. Они не ждут третьей халвы и почти не пользуются школьными дневниками. YouTube заменил им телевизор, а печатать они научились раньше, чем писать. Ужас! Они не видели терактов. Мировые кризисы уже в прошлом. Они будут куда более трудолюбивы, чем мы. Они без иллюзий слушают и видят мир вокруг себя. Видят проблемы, которые мы не успели решить. Они все перевернут. Изменились ли дети? Конечно, да. Это дети цифрового поколения. Это дети, для которых работать на компьютере, пользоваться информацией в интернете намного проще, чем слушать на уроке и, соответственно, учить запоминать определенный материал. Если вы мне скажете, стали ли дети лучше или хуже, я вам скажу, на этот вопрос ответить нельзя, потому что они стали не лучше и не хуже. Они просто реально изменились. Это дети нового поколения. Я заметила, что дети к музыке тянутся. И они тянутся не просто там к какому-то безалаберному слушанию, что попало. Они уже пытаются слушать музыку осознанно, а наши дети особенно, потому что они сами эту музыку с первого класса создают на блокфлейтах. И до 8 класса, все 8 лет, они становятся активными участниками всех музыкальных процессов, не только на уроке, в школе и даже в нашем городе. Вообще молодежь, она всегда идет в ногу со временем и, в принципе, от времени не отстает. Даже заставляет нас, более взрослое поколение, соответствовать этому времени. Но очень уважительно относится к музыке, конечно же, прошедших времен и понимает, что это то начало музыкального искусства, которое нужно уважать, и очень уважительно относится. Меняются запросы общества по отношению к воспитанию и образованию. Конечно, дети меняются. У него меняется как бы ценность. Если раньше ребенок стремился как можно больше что-то узнать интересного, он читал книги, он шуршал этими листочками. Это ж какая благодать. Сейчас мы шуршим, к сожалению, не листочками, а телефонами. Вы знаете, здесь нельзя сказать, что плохо. Если он берет из интернета информацию, которая касается учебы, да ради бога. Но ведь сейчас созданы разные группы, которые вовлекают наших детей, может быть, не совсем в правильное русло. Я против этого. А то, что они ищут материал в интернете, ищут они материал где-то, это, пожалуйста, это ради бога. Ценности, почему? Я вернусь к ценностям. Наверное, утрачена, может быть, отзывчивость. Может быть, в какой-то степени доброта. Может быть. И, может быть, так огульно говорить, что все сейчас плохие, такие дети, молодежь такая. А может быть, нам, взрослым, тоже на себя нужно посмотреть? Я не считаю, что молодежь плохая. Может быть, я что-то не так говорю. Но я считаю, что все зависит от родителей, от учителей, от общества, в котором мы живем. Ценности поменялись, значит, мы виноваты в этом. В какой-то степени ведь тоже. Мы должны формировать эти ценности. Мы должны учить детей этому. А не пенять. Ой, ты там, Вася, плохой ученик, ты там 2 получил. Может быть, он и 2 получил, а душа-то у этого Васи может быть лучше, чем у Пети отличника, друзья мои.
Речь идет о поколении Z. Слышали про Грету Тунберг? В 15 лет вышла протестовать у шведского парламента, призывая к действиям в связи с изменением климата. Сейчас ей 16. Ее инициатива превратилась в международное движение за сохранность экологии. Малала Юсуфзай – пакистанская правозащитница, выступающая за доступ женщин к образованию во всем мире. В 2012 году за свою деятельность она получила пулевое ранение в голову, но ее удалось спасти. Через год Малала получает премию имени Сахарова, а в 2014 она становится самым молодым лауреатом Нобелевской премии. Изабелла Нильсон Ярванди, шведская активистка, выступает против глобализма, массовой миграции и гендерных исследований, которые, по ее словам, несут сплошную дезинформацию в отношении шведской молодежи. Хоумлендеры родились с гаджетом в руке. Они куда меньше употребляют алкоголь и наркотики, чем поколение их родителей. Они обеспокоены изменением климата и выступают за гендерное равенство. Уже в школьном возрасте они зарабатывают в интернете, начинают строить карьеру. Мир меняется, это неизбежно. Их задача, как и наша, сделать его лучше. Этим фильмом я призываю вас не мешать, не останавливать будущие поколения. Они все изменят, с нами или без.